Шоу розсміши коміка виявило в Україні чимало талановитих та сміливих гумористів. Багато хто зважився викликати сміху ведучих, та не кожному вдалося виграти гроші. Чи побачимо ми старих знайомих із новими жартами у третьому сезоні? Шоу дізнаємось у нашого гостя професійного коміка. На інтері новий сезон проекту розсміши коміка. Глядачі побачать нові веселі номери, нових учасників, новий виграш і нового коміка. Разом з Володимиром Зеленським випробовує свою витримку і Євген Кошовий. Чи вдалося комусь з учасників зірвати джекпот? І хто з двох коміків сміявся частіше? Наш гость актер студії квартал 95 Євгенія Кашовой. Доброе утро, Жень. Добро. З праздником тебе. Спасибо. Каким, знаешь? Нет. Сегодня день работников культуры, так что ты имеешь прямое отношение. В принципе, мы имеем прямое отношение к этому празднику. Я вас тоже тогда поздравляю. Спасибо. Скажи, куда девался из шоу Михаил Галустян? Что случилось? Ну, во-первых, ходят слухи, что Миша после первых двух сезонов обанкротился, поэтому дорога в Киев ему закрыта. смеялся больше Владимира, да? Да. Но я думаю, что просто у Миши есть еще много там других проектов, которые помимо рассмеши комика в Украине, я думаю, что в Москве он занят больше. Поэтому там, может быть, там ему спокойнее и дешевле. Жень, а что изменилось во втором сезоне «Рассмеши комика»? Во втором сезоне решили ввести такую фишку. Те люди, которые Выигрывали за два сезона, допустим, больше 10 тысяч гривен, то есть проходили рубеж в 10 тысяч гривен, у них появилась возможность выиграть 100 тысяч гривен. Они заработали себе какой-то иммунитет, да, можно? Они, зараб... они заработали не то, что иммунитет, они заработали себе право на э, борьбу за приз, за главный приз, за 100 тысяч гривен. Вот. Но я всех тайн раскрывать не буду но карманы, в карманах что-то осталось. Что-то осталось. Да. Тебе кто-то из участников запомнился? Были такие яркие персонажи? Конечно, естественно. Были две девочки, к сожалению, к своему сожалению. Я не помню, как их зовут, потому что их было очень много всех участников там. Вот. Но две девочки из Хмельницкого запомнились очень. Две харьковские блондинки тоже там были очень смешные. Я просто я понял, что, ну, вот сидя за столом в программе «Рассмеши комика», я понял, что не так-то и, и просто меня рассмешить. На, настолько, ну, я, что ли, привык к, к таким, ну, к простым шуткам, да. То есть нужно либо удивлять чем-то из ряда вон выходящим. Что становится все сложнее да, и сложнее. Да, э, Ну, пошлостью, естественно, это понятно. Это любой сможет а так, чтобы прям вот рассмешить-рассмешить, это вот две девочки, которые из Хмельницкого. Одна темненькая, которая постоянно молчала, но она что-нибудь как выдаст, и они выиграли. Ну, в общем, на двоих им хватит, по-моему, 50 тысяч. Собрали. А, кстати, Жень, что сложнее, рассмешить человека либо, наоборот, удержаться от улыбки, от смеха? Ну, я думаю, что наверное, по-своему сложно и то, и другое. Рассмешить но человека. Тебе лично. Мне лично, наверное. Наверное, удержаться. Удержаться? В Думаю, да. Если это стоит того, то, конечно, ну, это очень сложно. Я сам по себе, человек в последнее время очень спокойный, но иногда. Не Бывают библик. такие моменты в жизни, что просто хочется смеяться, не останавливаясь. У нас есть звонок. Доброе утро, мы слушаем вас. Алло, доброе утро. А, алло. алло, доброе, Здравствуйте. доброе утро. Здравствуйте. Здравствуйте. Меня зовут Настя, у меня такой вопрос к вам, Евгений. Подскажите, пожалуйста, что вы делаете, чтобы не рассмеяться во время розыгрыша вот этих? И о чем вы думаете, когда сумма идет, например, на 50 тысяч Слушайте вы лишь сам розыгрыш. А, нет, ну естественно, мы, собственно говоря, нас туда и посадили, пригласили для того, чтобы мы слушали. Ну в чем-то же должен быть секрет. А, Как-то а... сдерживаться нужно? Сдерживаться нужно, я не знаю. Я, допустим, себе говорю, только не на первой секунде, да, засмеяться. Потому что так можно проиграть все деньги проекта. А естественно, если, ну. Надо, во-первых, слушать то, о чем говорит человек, потому что потом невозможно будет с ним разговаривать о чем-то. Вот. А уговаривать о том, что себя нет, никогда в жизни не отдам 5000 гривен или там, 50 тысяч гривен, нет, такого у меня нет. Жень, ты говоришь, что ты как бы более спокойный сейчас, то есть более серьезный человек. Насчет драматической роли, не подумывал? Конечно. Во-первых, когда меня. Когда меня выгоняли из колледжа культуры и из Луганского, ну, слава богу, я доучился а выгоняли там. выгоняли за что? Выгоняли, естественно, за пропуски, потому что тогда начался бурная деятельность КВНовская, и поэтому по три месяца не было, там, на гастролях. Вот. Когда выгоняли, говорили, что не ходи, зачем тебе нужен КВН, ты драматический актер. Я в себе таких способностей особо не ощущал были да какие-то показы э, там спектакли которые закрывали там семестр там была единственная эта драматическая роль я не могу сказать что мне некомфортно я могу сказать что сейчас мне будет интересно попробовать мог бы попробовать конечно конечно а мне интересно узнать любишь ли ты готовить и умеешь ли вообще <звы> нет я, единственное, на что могу приготовить, это, ну, я думаю, что каждый, это, это блюдо холостяков, как его называют иногда, это, естественно, глазунья, которая, неважно с чем, она, с мясом или с колбасой, это, я думаю, смогу приготовить. Но если взять рецепт в руки или какую-то кулинарную книгу, то, я думаю, что тоже не составит труда. Сможешь, совершенно. талантливые я люди думаю, должны быть талантливыми во всем. <laughs> я думаю, да.